Испытано на себе. Друзья, в наше непростое время, конечно, когда медики достаточно сильно загружены, требуется также помощь и обычных граждан, неравнодушных, называются они волонтеры. И сегодня я нахожусь в ресурсном центре добровольчества. Сегодня мы практически весь день проведем здесь и расскажем, чем занимается этот центр. Рядом со мной сейчас Алена Кычкина. Алена, приветствую. Здравствуйте. Да, Алена, мы сейчас находимся по адресу Орджоникидзе 10. Здесь находится основной штаб, да? Да. И сейчас попросим Алену провести небольшую экскурсию. Так, получается, у нас ресурсный центр добровольчества Республики Саха-Якутия функционирует по консультационным, по работе с волонтерскими организациями. И сейчас, в данное время, когда у нас волна коронавируса усилилась, мы больше, конечно, упор делаем на республиканский волонтерский корпус по помощи именно пожилым людям, также инвалидам и больницам. И можем пройти, посмотреть, как мы тут расположены. Так, это у нас получается волонтерский актовый зал. Здесь могут наши волонтерские организации, когда спад коронавируса происходит, могут проводить различные мероприятия. То есть мы проводим обучающие мероприятия, да, центр проводит, и также и все развлекательные, концертные программы, благотворительные мероприятия, и различный тимбилдинг среди волонтеров. Для тех, кто хочет впервые стать волонтером, тоже обучающие мероприятия. То есть в таком формате мы работаем. То есть у вас здесь сцена, тут, в принципе, можно разместить зрителей. Да, стулья, да, получается, и аппаратура тоже есть. В рамках конкурса «Регион добрых дел» Центр по работе с волонтерами выиграл тоже поддержку федеральную, да, и, соответственно, закупили аппаратуру, и то есть, как ресурсный центр уже мы начинаем функционировать полностью, получается. На этой стене у нас, получается, информация про добровольческие организации, с которыми мы работаем, и с прошлого года еще у нас базируется штаб по пожарам, да, по профилактике пожаров. И, соответственно, тут волонтеры Победы у нас находятся, волонтеры-медики и волонтеры культуры также. Это у нас крупные всероссийские движения, с которыми тоже очень тесно ведется работа, все вместе взаимодействуем. И, соответственно, у нас директор Винокуров Айлан, который курирует всю работу по республике, директор ресурсного центра, получается, добровольчества. С начала пандемии, с марта 2020 года, был организован республиканский волонтерский корпус во всех муниципальных образованиях республики. Мы курируем работу всех штабов в районах и в том числе в городе Якутске. За весь период было выполнено более 51 тысячи заявок для пожилых и для маломобильных граждан, и также для людей, которые болеют коронавирусной инфекцией на дому. Мы доставляли лекарства и сейчас доставляем. И получается, за весь период более 9 тысяч волонтеров приняли участие в акции, и сейчас количество тоже с каждым днем увеличивается, неравнодушных граждан очень много. И сейчас у нас также, помимо волонтеров, медиков, которые помогали тоже с 2020 года в больницах, у нас и не медики-волонтеры присоединяются в помощь медицинским организациям. Это помощь в колл-центрах, документации и также выезды автоволонтеров, которых тоже очень стало много. Они по ночам, вечерам развозят врачей по вызовам и также помогают развести по домам, ночью получается. И также в выходные дни помогают, очень большую помощь оказывают. У нас все организации общественные присоединяются к акции, то есть не остаются в стороне. И также студенты всех организаций, которые даже СПО, вузы, все тоже присоединяются к акции. Это в основном студенты или любой житель может стать, допустим, волонтером и оказать какую-то помощь? Да, любой житель с 18 лет, потому что с коронавирусом, конечно, совершеннолетних берем, да, и, получается, до 55 лет могут присоединиться именно по акции «Мы вместе». И куда нужно обращаться? Обращаются, либо могут в Инстаграм на Добро ЕКТ обращаться, либо могут выходить на нашу горячую линию тоже, да, и сразу звонить, получается.
И сегодня нам предстоит сделать развоз. Куда мы поедем и сколько будет заявок по нашему маршруту? Хорошо. Да, по вашему маршруту получается 4 заявки. Это лекарственные заявки. В поликлиниках, в аптеках будут заезжать волонтер, наш выезжающий, с машиной, которая у нас прикреплена из автобазы правительства. И вот по 4 заявкам Дзержинского, ну больше центр это получается Дзержинского, и по продуктам еще Якутская по пути. Ну что, друзья, сейчас 10 часов утра, и начинается работа волонтеров. Вот познакомьтесь, это Тимофей. Тимофей, привет. Здравствуйте. Тимофей сейчас делает обзвон по пожилым людям и, соответственно, по маршруту, который нам предстоит проехать, и, соответственно, оказать помощь. Алло, здравствуйте. Да, здравствуйте. Меня зовут Тимофей. Вот хочу спросить, вот бабушка лекарства, заявку оставляла, вот Слепцова Декабрина Александровна. Вот вчера подходил, не было готово. Сегодня уже готово, да? Ага. Ну, уточнить можете, да, сейчас? Ой. Готово, говорят. Это, получается, ты сейчас обзваниваешь аптеки, да? Нет, бабушка вчера вот заказывала лекарства с поликлиники своей. Вот, и вчера, когда я к ней ездил, вот еще не были готовы. Вот. А вот сегодня вот сказали, ну, скорее всего, готово. Уточним еще. То есть задача волонтера, допустим, приехать в поликлинику, взять лекарства и привезти, соответственно, бабушке. Да, ну вот как раз вчера, например, в третью поликлинику ездили и брали лекарства, получается, по рецепту. У нас есть заявка на улице Якутская, вот у строительного, да, то есть продукты купить. И еще вот заявка, нужно взять лекарства с поликлиники на улице Кирова, получается, лекарства для бабушки. Ну что, в принципе, маршрут понятен. Мы решили немного разделиться, то есть, чтобы вторую машину не загружать, поедем на моей и, соответственно, возьмем 2 точки, да? Ага. 2 точки у нас. Ну, сейчас поподробнее об этом расскажем. Друзья, Тимофей, вообще нужно сказать, это волонтер со стажем. Ты с какого года? 2020-го, как пандемия только началась. То есть ты сразу с первых дней, грубо говоря, пандемии стал волонтером? Да. Что тебя как бы сподвигло на это? Ну вот, получается, в начале 2020 года пандемия, когда только началась, вообще никто не знал, что будет происходить. Вот, ну, как долго это будет длиться, сколько людей заболеет, да, и всем было страшно, вот. Ну и поэтому, как неравнодушный, я присоединился к этой акции, вот. И получается тогда вот, ну весь город сидел, да, получается, дома, и никто не выходил, вот. И мы помогали самоизолировавшимся, скажем, пожилым людям, да. Вот, то есть пожилые люди не могли выходить, да, вот очень много людей тогда тоже болело, вот, и мы вот получали заявки, то есть доставляли им и лекарства, и продукты, да, то есть могли за них на почту сходить, там, коммуналку оплатить, да, вот, и иногда вот приходили к ним, то есть и снег чистили, да, ну и часто бывало так, что вот, ну, то есть людям, которые стационарно лежат, передавали вот как раз продукты, может быть, да, или лекарства, да, вот, ну и вот 20-21 год, вот начало этого года, ну, к нам чаще всего обращались как раз пожилые, одинокие люди, вот, и мы им как раз помогали, и вот как раз вот недавно, когда началась вот новая волна, ну, мы начали активно работать, привлекать все больше людей, ну и мы все еще работаем. А вообще ты сам чем занимаешься? Я сам студент, вот, получается, ну, занимаюсь репетиторством, да, вот, у меня вот своя жизнь, скажем так, но в свободное время я вот могу прийти помочь, конечно же, у меня вот часто бывает так, что до обеда много свободного времени, вот. То есть практически все свое свободное время ты посвящаешь волонтерству? Ну, как сказать, чаще всего до обеда время, когда есть, получается, да, вот. По центральному входу. Ага. Так, ну тут обычно с парковкой проблем бывает. Так, повезло вроде.
Так, ну что, напоминаю, мы сейчас прибыли в третью поликлинику. Здесь нам нужно взять лекарства для пожилой женщины. Вы за лекарство. Здравствуйте. А с ним вместе? С ним вместе. Ну вот, Мы сейчас с Тимофеем стоим в очереди в регистратуру. Здесь именно должны выдать лекарства. И я вот увидел у него такой бэдж. вот, получается, мы на почту организации отправляем свой QR-код, вот о том, что переболели или получили вакцину. И вот можем ее показать спокойно, да, и тут наше имя, то, что мы являемся волонтером. То есть это выдает всем волонтерам, как бы. Да, ну, которые зарегистрировались. Здравствуйте. Вот насчет лекарств хотел узнать. Вот я волонтер, бабушка заказывала лекарства. Слепцова Декабрина Александровна. Да, курс. Так, свое писать и имя. Подождите, они распишутся, потом подойдете. Хорошо. То есть вот мы получили лекарство. Да. Женщине 72 года. Вот. То есть именно и выписывает лекарства. Так, ну что, лекарство получено. Тимофей, я правильно понимаю, что любой пожилой человек, которому требуется, ну вот, допустим, сложно ему, да, передвигаться и так далее, он может позвонить в центр к вам, да, и сделать заявку на лекарство? Да, получается, ну, многие люди все равно и без этого лечатся, да, получается, на дому. Ага. И им вдвойне опаснее выходить на улицу. Вот. Ну и мы все равно помогаем людям, которые самоизолировались от коронавируса. Ага, то есть они находятся в самоизоляции, как бы, ну, они лишний раз, особенно Да. пожилые, боятся выходить на улицу, и вы оказываете им помощь. Как раз так, верно. Так, сейчас у нас следующее. Следующая заявка – это продукты купить в крестьянском рынке. Вот, то есть яйца купить якутской птицефабрики и набор для бульона. Вот. В случае, когда вы покупаете продукты, деньги это перечисляет сам заказчик или как? Да, Как это то есть происходит? бывает такое, что сперва переговариваем, уточняем, и либо закупаем на свои деньги, и потом вот как раз получаем деньги у бабушек, дедушек. Ну или либо они могут сразу сами отправить, если вот умеют пользоваться Мобильным переводами. банком, да? Ага. Ага. Есть ли у тебя, допустим, уже как бы постоянники, то есть бабушки, дедушки, которых ты вот уже знаешь, уже давно им помогаешь? Ну вот, конечно, такие есть, то есть почти на каждой улице, то есть и на проспекте Ленина, и на Кандаши, и на Петровского, да. Вот тут на Пушкина есть дом социальный, ну, где у нас живут инвалиды, да. Вот туда часто ходим, например. Ну и вот, получается, они даже на личный номер звонят, и, ну, потом либо, если сам не можешь, можешь другим передать, да, ну или если сам рядом находишься, то ну, можно занести им как раз продукты. То есть ты уже как становишься как свой родной человек, грубо говоря. Ну, да, Они уже но все равно лично вот, тебе звонят иногда, да? никогда к ним домой никогда не заходил и близко я, конечно, не подходил. То есть всегда оставляю их двери и вот ухожу. Ага. То есть практически, скорее всего, ты их даже в лицо не знаешь, да? Ну, Что на такое голос вир- знаю, вот, когда звонят. Вот По номера голосу. некоторые сохранены, а вот некоторых, конечно, в лицо не видишь, потому что они и в масках, да, и вот через дверь вот, может быть, деньги передают или пакеты принимают. Ага, То есть ага. только Конечно. так, вот, годами общаешься и не видишь, скажем так. Так, у нас сам крестьянский рынок, да? Основное здание. Да, основное здание, первый этаж.
Тимофей, смотри, допустим, пожилой человек звонит, и он может даже назвать, как бы, в каком магазине, ну, вот мы сейчас именно на крестьянском рынке. Да. То, что, допустим, предпочитает сам пожилой человек, например, да? И вы как бы там и закупаете его, Ну, по его пожеланию. Да, такое часто бывает. Вот, то, что они заказывают, например, сливочное масло именно какого-то уса, да? Ага. Или хлеб какой-то именно. Ну, то есть, конечно, стараемся удовлетворить, да, именно пожелания, но не всегда, скажем так, получается найти именно то, что вот людям нужно. Ага. Так, а они, по-моему, здесь справа находились. А, вот они. Фабрика. Здравствуйте. Работаете, да? Да. Можно, пожалуйста, яйца? Сейчас она вот только заносит. А, только заносит, да? Хорошо. Что? Не продаешь? Еще не начали. Так, суповой Сейчас набор, да, занесу. еще? Ну, здесь же. Тимофей. Тимофей Демин. Тимофей, Тимофей. Ага. Так, мы в том магазине не нашли суповой набор. Сейчас приехали на другую точку. За нами, кстати, и доставка тоже приехала, поэтому надо торопиться. Да. Вот, ну то есть есть человек, который вот на гемодиализе лежит, вот, и получается они заказали очень много, скажем так, хозтоваров, вот, и нужно будет, как вот заявки свои выполним, закупиться в ките и принести к нам в штаб, вот, и потом отдельно нужно будет развозить. Подъезд. Подъезд 3. Так, ну что, у нас первый адрес, куда мы должны передать лекарства. Напомню, женщине 72 года, она заказала лекарства, ей выписали лекарства в 3-й поликлинике, и, соответственно, сейчас мы с Тимофеем ей их передадим. Декабрина Александровна, да? Декабрина Александровна? Ага, лекарства принесли. Тут обычно что-то ставят. Вот ваше лекарство. Ага. До свидания. То есть бывает по-разному, бывает табуретку ставят, да? Да, Перед у кого-то дверью. там шкафчик стоит. Ну, если в пакете, то можно положить или на дверь повесить. Ой. Так, следующий адрес у нас Следующий адрес у нас на Якутская. улица Якутская. Ну что, продолжаем. Там нам нужно отвезти продукты. На, Тимофей, скажи, а вот, допустим, ты занимаешься волонтерством, это же неоплачиваемая, да, деятельность? Да? Ну, то есть это так и подразумевается, что это неоплачиваемая деятельность. Вот. То есть основная плата — это благодарные
Ну да. Люди тем, кому вы помогаете. Нет, здорово. А вообще, как ощущается, вот, допустим, поток волонтеров у нас в городе, в Якутске, как вообще вот с этим обстоят дела, на твой взгляд? То есть волонтеров достаточно или все-таки хотелось бы, чтобы поток был чуть побольше? Ну, конечно же, хотелось бы, чтобы это вообще как явление было более распространенным, да? Вот. Но чаще всего вот люди вот случайно приходят, то есть узнают, может быть, какую-то, да? Вот, или же сами раньше занимались этим, сами, да, добровольчеством, вот. И некоторые люди вот периодически приходят, помогают, а вот некоторые вот приходят, пробуют, ну и потом могут потом прийти еще раз. Вот. Ну, всего на самом деле зарегистрированных у нас на самом деле волонтеров по республике много, вот тех, кто когда-либо занимался, да. Вот, но все равно, когда вот заявок становится много, ну, люди нужны, получается, да. То есть это такое время от времени Да. зависит от как волнами, да, происходит? Да, да. Ну и я сам, конечно, не могу каждый день, вот, да, или весь день. То есть неделю там пару дней, 3-4 дня там до обеда, вот, все. То есть по объективным причинам даже не получается. Отлично. Волонтер! Волонтер! Здравствуйте. Заказывали, да? Лоток тебе какие-то. Я звонил, вы трубку не брали. Друзья, сейчас у нас время подходит уже к обеду практически. Казалось бы, небольшое количество заявок, но за счет того, что движение в городе, да, то есть передвижение сейчас в условиях там гололеда и так далее, там очереди в тех же магазинах, там чего-то где-то нет, да, где-то нужно докупить. То есть все это как бы накладывается, и в целом такой вот как бы процесс это на самом деле не очень такой быстрый. И сейчас мы с Тимофеем общались, и он мне рассказал, что есть еще как бы одна функция у волонтеров – это развоз обедов. То есть есть волонтеры, которые находятся на местах, в поликлиниках, в том же Триумфе, да? Да. И можешь об этом, да, поподробнее рассказать? Ну вот получается, мы также привлекаем волонтеров, которые помогают в медицинских организациях. И непосредственно развозим им обеды, вот каждый день получается. Ну и вот чаще всего получается Триумф, вот, и в третью поликлинику развозим эти обеды. И каждый день у нас в неделю, да, то есть с понедельника по воскресенье, то есть разный спонсор, который предоставляет обеды. Вот, ну то есть это была отдельная работа, находить, привлекать их, но все равно очень большое спасибо им. Вот, ну, кто знает, тот знает, да. Вот, ну, то есть даже предприниматели иногда нам помогают, да, вот, чтобы у наших волонтеров были обеды. То есть неравнодушные предприниматели города, да, даже несмотря на то, что сами, да, работают в таких достаточно сложных условиях, все равно как бы находят средства, да, время и оказывают поддержку. Да, вот. А сейчас в хозмаркет мы должны, я как понял, это какая-то разовая тоже добровольческая акция, да? Да, это разовая помощь больным, которые ходят на гемодиализ. Вот, ну, им в хозмаркет сам решил выделить ну, бытовые, скажем так, товары, да? Вот. Ну, сейчас поедем и вот, узнаем, что нам дадут, вот, и что мы передадим потом. То есть наша задача сейчас взять из магазина, привезти в штаб, и там уже со штаба будет распределение. Да. По... Алло, Андрей Юрьевич, да? Да, меня зовут Тимофей, я вот волонтер. Мне вот сказали заехать, забрать бытовые товары у вас в магазине, да?
Алло. Да, слышно, мы вот минут через 5-10 уже будем. Ну, то есть директор сам магазина, поговорил с ним. Он сказал, чтобы как зашли сразу к нему в кабинет. Там у него же все готово, говорит. Ясно, хорошо. Здравствуйте. Здравствуйте. Кабинет директора где находится, знаете? Кабинет директора. Андрей Юрьевича звонили, он должен нам передать товары. У вас по списку был порошок, Ага, 5 килограммов, 5 штук, да? 6 килограмм, 5 штук. ага. Так. И, какие? 5 штук. Ну, макси, обычные. Вот у меня вопрос, тряпка для пола вы такую возьмете, или же у нас есть такие большие полотна? Они для обычного, да? Швабра, тряпки 4, губки 5 пакетов. Так, ведро, да? И тазики. Ага, 4 ведра, 4 таза. хорошо. Насчет перчаток? Маски 5 и перчатки вот уборочные, А да. вот какие вам нужны? Вот такие или же вот такие? Нет, Там уборочные, упаковка. наверное, еще. Уборочные, Вот да. такие тогда? Да. Хорошо. Ага, спасибо, до свидания. Так, теперь штаб, да? Да. Как видите, друзья, предприниматели города тоже не остаются в стороне, они неравнодушны к этой проблеме. В том числе вот один из магазинов по бытовой химии. Получается все, что нужно для хозяйства. Да. То есть там даже такие мелочи, как там фейри, тряпки для пола, швабры и так далее. Любая помощь, она как бы, конечно же, требуется и не остается без ответа. Я думаю, что люди, которые нуждаются в этой помощи, они 100 крат благодарны таким людям, как Тимофей, как все волонтеры, которые трудятся во благо того, чтобы помочь другим людям. Алло. Алло. Швабры. 30 килограмм. 30. 30, да? Да? А что там? Там порошок. И один ящик там. Ну что, друзья, сейчас уже обед. Получается, привезли небольшую помощь от одного из магазинов города Якутска. И, в принципе, по общению с Тимофеем я понял, что достаточно часто предприниматели города, неравнодушные граждане также оказывают поддержку, помощь. Кто-то оказывает напрямую, кто-то через волонтерский штаб. Поэтому, если, допустим, у вас есть желание, есть возможность как-то присоединиться к этому движению, то, конечно, особенно в эти достаточно серьезные дни, призываем вас не оставаться в стороне, оказывать посильную поддержку, помощь близким, не только своим близким, но также жителям города Якутска, которые нуждаются в помощи. Друзья, ну что, сейчас мы ожидаем в штабе, должны подвести обеды, которые мы, соответственно, отвезем
для волонтеров, но я думаю, поподробнее об этом расскажет Алена. Алена, скажите, вообще, я так понял, что действительно, ну, многие предприниматели города, да, оказывают всяческую поддержку, в том числе даже, ну, как бы просто покормить волонтеров, это уже тоже достаточно хорошая помощь. Да. Ну, у нас, получается, каждый день различные организации приносят нам обеды. Это суп, салат, второй, там, получается, и наши волонтеры, которые вот в медорганизациях помогают более 3-4 часов, ну, то есть, либо кто полный день помогает, вот они получают вот эти горячие обеды и питаются, получается. И в выходные также тоже наши автоволонтеры, которые полный день разъезжают, могут даже 2 раза питаться, получается. Ну и также нам помогли с водой, с энергетическими напитками, которые вот для волонтеров, которые выезжают вечерами там на ночные, ну, автоволонтеры, получается, вот, тоже так обеспечивают. Ну и с СИЗами также нам партнеры обеспечивают. Привозили тоже на прошлой неделе перчатки, маски и так далее. То есть, ну, много кто неравнодушен и помогает нам также. То есть независимо от того, крупное предприятие или мелкое предприятие, как бы все, Да, ну, да, все стараются помочь. да, стараются помочь, не оставаться в стороне. Ну, то есть в 2020 году тоже очень много организаций, кто помогали, и сейчас тоже вот помощь все еще есть, получается. Я вот хотел, кстати, более конкретно, допустим, вот у вас узнать, да? Вот я пришел, хочу стать волонтером, что мне нужно с собой принести, что нужно иметь, и как бы, чтобы вступить в ряды волонтеров, например. Хорошо. Ну, то есть, получается, это с собой паспорт приносит, чтобы мы проверили, что это тот человек, который представился. Также мы просим заранее отправить QR-коды, мы им делаем бейджики именно с их QR-кодом о вакцинации либо о переболевшем. И после этого уже волонтер с печатью, чтобы вот могли понять, чтобы не подделать кто-то, да, не смог, понимают, что вот печать, номер штаба нашего указан и QR-код у волонтера с именной, то есть его ФИО. И уже вот волонтер обязательно на каждый выезд должен носить свои бейджики, либо в медорганизациях с ними сидеть. Получается, в таком формате. Ну и, конечно, они проходят и онлайн-обучение, если они будут работать с пожилыми. Те, кто работают в больницах, они сюда приходят подписывать технику безопасности, то, что если они заболеют, то предупреждают. И, соответственно, в медорганизациях тоже нам очень помогают, именно по ПЦР-тестированию среди волонтеров, которые вот пожилым помогают, либо в больницах. И, конечно, вот волонтеры также в медорганизациях тоже проходят инструктаж. Действительно, Тимофей сказал, что он практически каждую неделю сдает ПЦР-тест. Самое часто он сдает Тимофей у нас, получается, да. Да, Ален, скажите, а вот, допустим, ну, понятно, волонтерство – это дело добровольное, но в то же время получают ли что-то дополнительное волонтеры сами? Да, волонтеры у нас, получается, сами награждаются благодарственными письмами. Вот те, волонтеры, которые помогали в 2020 году, много месяцев, они получили большинство награды от Владимира Владимировича Путина, медаль за вклад в организацию акции «Мы вместе», и также благодарственные письма и Росмолодежи, Федерального агентства по делам молодежи, то есть и различного уровня благодарственные письма. Помимо этого, у волонтеров есть волонтерская книжка, где проставляется количество часов, сколько времени, сколько часов, какое мероприятие они провели, ну, вообще в целом, да, и в том числе вот во время коронавируса. И, соответственно, это будет дополнительными баллами при поступлении в вузы для студентов СПО и для школьников, плюс еще для студентов-медиков также при поступлении в ординатуру тоже дополнительно баллы прибавляются. Вот, получается. То есть, имея волонтерскую книжку с записанными, допустим, в какое время, где участвовал волонтер, и это дополнительно дает там, до скольки баллов может дать? Например, для школьников и студентов после СПО это до 5 баллов, например, в СУФУ, 3-5 баллов где-то вот При поступлении в Северо-Восточный федеральный университет. Да, Северо-Восточный федеральный университет. Вот, и, соответственно, там уже официальная печать организации, которая была именно вот организатором мероприятия, в котором он участвовал в качестве волонтера, и уже, исходя из этого, могут, уже при поступлении ее скан подать. Ну и помимо этого также есть сайт Добро.ру, где у волонтера есть личный кабинет официально, да, и также электронная волонтерская книжка. Но сейчас максимально вот пытаемся переходить вот именно на этот формат, электронный формат, и вот скан именно официальную выгрузку своей личной книжки можно получить на этом сайте и, соответственно, вот участвовать. Ну и Это можно, вот да, вот этот сайт добро.ру,
на котором могут любой человек, любые организаторы зарегистрироваться. Тут могут организации, которые нуждаются в волонтерах, создать свое мероприятие и, соответственно, в каком функционале и так далее могут написать. И, соответственно, уже волонтеры, которые у нас в Якутии зарегистрированы, они будут уже смотреть, какое мероприятие, например, будет проходить у нас в Якутии, получается. Ага, ну тут, например, можно посмотреть, сколько тут у нас волонтеров из Республики Саха-Якутия. Да, и тут у нас вот, если вводим, да, количество волонтеров, то это уже более 14 тысяч добровольцев, которые готовы прийти на помощь и официально вот зарегистрированы. И тут можно посмотреть даже баллы оценки организаторов мероприятий, волонтеров, там, чтобы при отборе на какое-то мероприятие смотреть уже, достойный ли кандидат на мероприятие. Ну, то есть, конкуренция на мероприятиях бывает большая, например, некоторых. То есть мало того, что, допустим, еще организация сама, которая проводит какое-то мероприятие, и требуется волонтеру, она может подобрать, подобрать волонтеров, себе. которые... То есть там образование смотрят, какие образовательные онлайн-курсы прошел в качестве волонтера. То есть вот на этом сайте тоже все это можно пройти. И уже сколько часов отработано, опытный человек или нет. То есть при собеседовании и так далее тоже смотрят на вот личный кабинет добровольца, получается. Вот. Спасибо. Так, сейчас привезли обеды. Получается, мы отвезем обеды в Триумф. Там находятся волонтеры. Волонтеры — это медики, да, ребята? Если не медики. Просто волонтеры, которые помогают в работе этого центра, который развернули в Триумфе. Получается, Нет. это вот этот, он, наверное, не заметил. Вот этот автомобиль обычно возит, да, вас? Да, этот автомобиль, который вот администрация выделила. И вот каждый день, получается, уже больше года с нами ездит. То есть на абсолютно любую заявку мы можем его позвать, он всегда у нас, скажем так, есть. Вот. То есть получается, что гараж администрации главы, да? Да. Автомобиль. Вообще вот волонтерский центр, к вам прикреплен вот этот микроавтобус, да? Да, то есть этот микроавтобус к нам прикреплен, и, скажем так, на все мероприятия или же на все выезды и заявки он к нам ездит, получается. Вот, ну, то есть с утра заявки выполнить, и, то есть до обеда заявки выполнить, и после обеда. Вот. Так, здесь направо, да? Так, ну что, мы сейчас подъезжаем к центру спортивной подготовки «Триумф», где в эти дни, достаточно напряженные по ситуации с ковидом, развернули целый центр. Так, куда мы? Вот, к главному входу. Вон тот, да? Ага. Так, мне поближе-то подъехать. Или вот сюда. Друзья, в эти дни центр спортивной подготовки «Триумф», здесь развернут целый центр по Неотложной пандемии. амбулаторной помощи. Да, амбулаторной помощи. То есть, если у вас температура выше 38 градусов, то здесь какие признаки ОРВИ, то можно здесь получить, во-первых, анализ, ПЦР-тест и вообще консультацию врачей в случае положительного анализа. Все, получается, сюда подходит, забирает, да? Ну, сейчас я им позвоню, они подойдут и возьмут. Алло, мы здесь. Кирятинг — это первый стол. Так.
прибор и первое, и второе. А вы Павел, да? А, вот Павел подошел. Вот, здорово. Друзья, ну что, я постарался показать вам работу волонтеров, которые работают именно от волонтерского штаба. И сегодня совместно с Тимофеем мы отвезли продукты тем людям, пожилым людям, которые находятся на самоизоляции. Ну а также, так как у нас съемки шли полдня, в обед привезли, соответственно, питание для волонтеров, которые находятся в эти дни в центре «Триумф». Ну, я думаю, сейчас в конце нашего выпуска хотелось бы еще раз призвать вас, дорогие друзья, если у вас есть возможность помочь людям, то обращайтесь, пожалуйста, в Центр волонтерства. Я думаю, что ваша помощь и поддержка никогда не будут лишними. Это был проект «Испытано на себе» на канале Якутия-24. Будьте с нами и до новых встреч! Испытано на себе.